С добрым утром. Так, отключаем мозги от воды. Прерваться надо. Расчеты там всякие веду. Но тут интересно хочу показать. Вот здесь почему-то произошло вот это. У меня уже сколько дней прижато стоит кирпичами, но это не помогает. Я очень озадачен, почему здесь так поднялось. Просто вообще, смотрите, как задрало. Сейчас я хочу вскрыть. Здесь воздух затягивает, здесь жара, может здесь вот, я недоумение. Это стало прям вот здесь даже наступаешь, это дрыгается там. Вот даже здесь ходит. А, здесь поднято. Вот такая вот фигня. Не знаю, мне кажется, это все-таки от то, что от него тепло, и оно все-таки как разит во все стороны. И сейчас посмотрим. Ну чё, как я и предполагал, надо было убедиться. Во-первых, вот, смотрите. Короче, все, что рядом с камином, влажность все равно присутствует. Ну и искажение от нагрева древесины никто не отменял. Древесина это вечная. Вот я единственное думаю, ну, анкерами приделаю к полу. Наверное, анкером сверху, да, делать? На сквозняк. Все. Не надо этого делать, а тут сверху нафиг надо. Зазоры должны быть всегда для расширения. Так там все сухо, вообще тепло и сухо. Это вот, да, нагрев идет. Я думаю, там подняла до среди лестницы. А укладывал ровную фанеру. Хорошо, что это на данной стадии. А не когда уже покрытие делал, и будешь потом там пляски устраивать, все сбирать, что-то. Думал, по бырику перекручу. Угу. Перекрутил по бырику.
Заколебался эти перфорировать, пока там не приспособился маленький дюпель, шестерка, длинный саморез, сломал их тут. Большие вообще никак. Потому что бура нет нормального и ну, под нужный диаметр. Нужный диаметр эти фиговины. Ладно, все сделано. Все. Теперь тут монолит просто. Вот прокрутил все полностью. Никаких тут микроизменений нету. Микропошатываний, подвигиваний. Сейчас что-то переделал здесь. Вот тут вот был этот, я его вбил, ну как бы не притянул. И он бред. Выдрал его нафиг и вставил сюда, два нормально закрутились. Ну, не знаю, там будет. Если что, потом там тоже сделаю. Так, вроде бы замечательно. А вот так вот сделал, да, покрытие бы, и потом постелил, и оно бы поднялось. А еще у меня мысль, я ламинат положу. Не будет ли скрючивать ламинат тут, кстати, таким макаром? Вот чего я думаю. Он же будет на подложке. Как бы не пришлось его приклеивать. Но с другой стороны, я буду здесь делать деревянный этот. Обрамление деревянное. Его буду забуривать. И им могу прижать ламинат, в принципе. У меня-то не будет такой усилия такого на подъем. А здесь он не поднимет эту часть, да? Или посмотрим. Или, блин, наклей. Бля, подложку в любом случае надо было. Для сглаживания. Ну, да и гулять, ну, и ходить ему нужно, ламинату. Такая вот фигня. Еще здесь вот выступает. Придется подрезать, что ли. Здесь выступает, здесь нормально пошло. И к тому, что здесь будет охлаждаться, может увлажнять. С другой стороны, здесь, в принципе, низко. Ладно, посмотрим. Господи. Я хочу сказать, что камин — это очень сложная вещь, чтобы реализовать его в современном доме по-нормальному. Столько возникает всяких трудностей. Потом надо мануал написать, как сделать камин. Все начинается с воздуха, с правильного заведения. Стопка там это лопается. С железом с этим я уже тут навожу справки, не знаю, блин. Вообще просто. Что делать? Любой металл, по-моему, поведет. Ладно, это может совсем другая история. Может, есть у кого мысли, что за высокотемпературная будет выдерживать? Надо поставить туда плиту 80 на 70. Вот, на заднюю стенку. Потому что там трещины, кирпич этот лопнул. Либо ряд кирпича на ребро ставить. Ну, этот огнеупорный. Лопнет новый, лопнет новый. Мне кажется, это неустойчиво, она будет сзади стоять. И топку я не хочу глубину уменьшать. А с другой стороны, у меня сейчас лист лежит, он столько места хавает. Его загнуло. Могу показать, как загнуло на самом деле. Не знаю, что делать. Я уже титан изучал, титан стоит денег каких-то. Вечерние приветы. Буду красить сейчас. Я вчера разбодяжил краску, тут все бодяжил. И вот приблизился к цвету, который это замыливание. Мне не нравится, когда такое замыливание идет слоем краски, слой за слоем, и ты шероховатцы превращаешь в какую-то гладкую поверхность. Вроде добился того цвета. Блин, как будто бы не хватает чего-то. Вот. Такое все надо вот чуть-чуть еще добавить. Чуть-чуть добавлю. Так вроде похоже. Забрал кран. Надо забрать переходник. Ну это уже второстепенно. Мне важен был кран. После него я закрываю и собираю дальше. Пришел. Вот что я заказал. Автоматический кран. Дюймовый. Вот так вот. Конечно, гайку откручиваешь, и можно было бы перекрыть. Это, наверное, буду делать завтра. А сегодня покрашу. Я, оказывается, вычитал вчера инструкции, что не надо на горячую красить.
Вот тебе раз. Я еще 100 раз мешал. Думал, по банке по одной замешивать. И по итогу сделал в одной емкости. Лучше с нее перелью обратно. Малюем. Ням-ням, так бы съел. Я думал, это быстро, а это капец как не быстро. А еще, у меня еще были сомнения, разводить ли всю краску. У меня на это ушло полбанки, то есть у меня ушло 3 килограмма краски. Ё-моё. Короче, мне бы хватило вот этой краски вот сюда и вот этот блок. Вон блок. Потому что оттенок, ну, надо будет краску, и уже я буду здесь ее. Уже здесь какой-то оттенок чуть-чуть будет плюс-минус, этого точно здесь не увидишь на листе никогда. Бляха-муха. Потому что подобрать оттенок, прям я понял, что сложноватенько достаточно. И вот было же желтое, ну или как бы казалось, мне кажется, что еще бы пожелтее, конечно бы. Но с другой стороны, ну ладно, завтра посмотрим днем, как это будет. Так прикольно. Сейчас выключу здесь. У меня еще были сомнения, вытаскивать ли кран. Ну, конечно, вытаскивать. С лестницы там сейчас сидел, пыхтел. Слушай, я так по-смачненькому. Я знаю, его надо будет, когда буду подсвечивать, надо будет на него теплый свет направить. Тогда он будет еще желтее. Не, нормально, не надо ничего. Прикольно. Потому что вот оно было. Не знаю, вообще никакой. Вот это красиво. Здесь не прокрашено. Он такой ням-нямышный. Ням-нямчик. Блин, как мне краски. Наверное, надо выкрасить вот это место. И выкрасить бок. А уже торец и вверх. Блин, надо все. Даже не знаю, что делать. Пожиже может сделать краску. Чуть воды долить. И не будет так густо ложиться. Ну ладно.